Сухресту, дорогие друзья. Бог даровал нам еще один прекраснейший, чудный день. Есть такой текст в священном писании. День воскресный. Был я в Духе и слышал голос позади себя, как там труб, трубный, громогласный. И там, знаете, написано, который говорит. День воскресный. Есть, есть. Мы духи. Ну я так думаю. Мы поклонились, мы прославили нашего Господа. Я думаю, Дух Божий, Он на этом месте, да я Я так думаю, я хочу в это верить. И некоторые из нас это ощущают на физическом уровне, так или нет? Да. Да? да. Видите, отлично. Утвердительное да. Слава Иисусу Христу, который говорил. Бог что-то хочет нам сказать. Бог что-то нам хочет сказать, и мы собираемся для того, чтобы услышать Его голос. В последнее время такой на разум мне пришел текст, который, вот я, я думаю просто о нем, вот он мне приходит каждый день, я думаю, что, что ну, для чего этот текст еще написан? В Ветхом Завете есть такие слова, знаете, это на, э, некоторые говорят, христиане это коннект с Богом, как бы э, мобильная связь, это есть такой э, текст. Не знаете? Ну да. Не знаете? Есть один, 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 один стих, который вот он полностью, полностью обхватывает э, взаимосвязь. То есть, знаете, есть мобильный телефон, есть? Не надо вот это Алло, там, э, это... А есть мобильный телефон, ты номер набираешь и ну, по, по прошествию несколько мгновений, может быть, секунд, и где бы там ни был э, тот адресат, кому ты звонишь, он тебе отвечает. Телеграм, вайбер, ватсап, даже в Америке, где угодно, правильно? То есть есть определенный коннект, взаимосвязь. Коннект, правильное слово? Да. Не, да. не, не, не сильно. Коннект, это да, да как? Но соединение. Да, соединение. Есть такой текст, и я, я над ним, Бог положил мне просто вот на сердце его, и я над ним э, думаю вот несколько, может быть, недель. Конне, вот этот стих, он обозначает коннект с Богом. Может быть, я думаю, что надо действительно вернуться к истокам. Воззови ко мне, и я отвечу тебе. И покажу то великое и недоступное, чего ты не знаешь. Вот такой есть стишочек. Стих. Стихотворение. Текст. Воззови ко мне. И я отвечу тебе. И покажу то великое и недоступное, чего ты не знаешь. И знаете, вот. Вот, вот я над этим думаю. Я над этим думаю. И э, одну историю зачитаю. Одну историю, которую вот после этого текста обратил. Вот, ну, вот просто он, она, она мне пришла на разум. И одна история из, из Нового Завета это... Евангелия. <coughs> Эта история записана в трех Евангелиях. Я буду зачитывать из Евангелия от Марка. Будет у нас 10 глава, 46 стиха. Слепой Вартимей прозревает, так называется. Приходят в Ерихон, и когда выходил он из Ерихона с учениками своими и множество народов, Артемий, сын Тимеев, слепой сидел у дороги, прося милости. Услышав же, что, что это Иисус Назарей, он начал кричать и говорить, Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Многие заставляли его молчать но он еще более стал кричать. Сын Давидов помилуй меня. Иисус остановился и велел его позвать. Зовут слепой и говорят ему: не бойся, вставай, зовет тебя. Он сбросил с себя верхнюю одежду, встал и пришел к Иисусу, отвечая ему. Иисус отв, э, и пришел к Иисусу, отвечая ему. Иисус спросил: чего ты хочешь от меня? Слепой сказал ему. Учитель, чтобы мне прозреть. Иисус сказал ему иди, вера твоя спасла тебя, и он тот час прозрел и пошел за Иисусом по дороге. Такая история происходила с человеком, который не видел и э, персонаж, главный персонаж в этой истории Христос. На что обратил внимание перво вот В этой истории там есть много моментов, на которых... Можно обратить внимание, но остановимся, может быть, на двух, может быть, на трех моментах в этой истории. Первый э, момент ⁇ сидел у дороги. Слепой, когда выходил, он сидел у дороги. У дороги. Э, знаете, в нашей жизни... В частности, я буду за себя говорить. Может... <клёв> в моей жизни было долгое, долгое время, когда я, как тот слепой, сидел у дороги. По дороге проходило множество людей. Людей, которые они были с Богом, они были со Христом, и они шли по дороге вместе с Иисусом Христом. Но я сидел у дороги, не был на пути. То есть я знал, что Христос <coughs> идет по этой дороге. Я знал этих людей, которые идут по дороге. Но что-то мешало мне встать на этот путь. И, и, и сидя по дороге, были, знаете, вот разные мысли и разные суждения. Такая картинка из моего детства. Как бы это, Господи, помоги мне связать. Картинка из моего детства. Я э, до бабушки ездил здесь в Кураховке. Мои мои родственники здесь в Донецкой области. Мама в Донецкой области. Бабушка жила в Кураховке, в Горняке. И в детстве я ездил к ней на каникулы, туда в деревню, в горняк и, и летом. И такую вот картинку мне, Бог вот, мне напомнил, что... Э, По вечерам, по вечерам там такая была ну, дорога между домами, ну как здесь, только она там непроезжая часть. И по вечерам бабушка и э, там, соседних домов тоже бабушки, они выходили с табуреточками, я не знаю есть ли такое, нет. И они по вечерам летом садились ну, у дороги у этой. У этой дороги на табуреточке И кто бы не проходил Они имели такое живое Общение по поводу Этого человека либо Этих действий да. Ну то есть знаете там Сели да, у дороги Просто я не знаю почему Мне вот так вот напомнилось Что много людей находятся У дороги Так как я находился у дороги, но что-то не давало мне стать на этот путь и идти со Христом. Первое, что она хочется обратить внимание, Руслан, прекрати находиться у дороги. У дороги, по которой идет Христос. Можно находиться в церкви Можно находиться в общении Можно находиться где угодно но, но не быть на пути Следования Христа Это первое, на что я обратил внимание Может быть где-то непонятно Есть пасты, он поправит Есть что да, Я всегда так говорю но Вот мне просто вот эта история Я ее разбираю сейчас Второе, что я обратил внимание Что он слепой И он, когда услышал, что Христос Идет, он начал взывать, он начал кричать, он начал. ну, я не знаю, как он. Ну, ну, написано, что он начал кричать. Я думаю, что он начал громко кричать, потому что было множество народа. Но бывает в нашей жизни, что наше воззвание оно внутри нас. Оно, оно внутри нас э, то, что ну, никто не слышит, но, но мы внутри кричим. Воззови внутри кричим. Это слепой, он кричал, и люди, люди, э, люди, которые шли со Христом, они его, они его начали останавливать, они его начали останавливать. Я так провожу параллели в своей жизни, когда я первый раз в 2008 году, Бог коснулся моего сердца. Бог коснулся моего сердца, и я так возрадовался, так вот, почувствовал себя прощенным. И так думаю, все, я бросаюсь с прошлой жизни, с прошлой жизни буду следовать по этой дороге, буду идти за Христом, чтобы это не было. Но Чтобы я шел Они, не х... Они э... Всячески препятствовали Тому, чтобы я Свою жизнь поменял И прозрел, и видел э... Другими глазами Бывают такие Бывают такие Это Такая параллель Люди, когда вот Зачастую, когда в деревнях В деревнях Происходит Люди ходят в собрания такое как, только, да, как у нас здесь есть. Э, вот я сталкивался с такой э, с, с таким действием, когда вот, ну, они пришли в церковь, люди первый раз, второй раз, начали ходить, начали уже молиться, уже стали на эту дорогу, они уже не у дороги, не со стороны наблюдают за тем, как идет Христос, как Он идет. Они уже в процессе. Но есть люди, соседи или там знакомые, говорят, а куда ты ходишь? А то секта. Ну, в деревнях такое бывает, я не знаю. У вас такого нет, но, знаете, и люди обращают, им зависят от мнения, от мнения окружающих. И они перестают, и они затухают. А они затухают. Да помилует нас Господь э, от таких людей. И да если даже они встретятся в, нашем, в нашей жизни, мы должны видеть цель идти за Христос, за Иисусом, для того, чтобы прозреть. У этого человека была цель. Он хотел прозреть, чтобы открылись Его глаза. И знаете, И Третий момент, который хотел обратить внимание, он хотел получить исцеление. Говорит, воззови ко мне, и я отвечу тебе и покажу тебе то великое и недоступное, чего ты еще не знаешь. Покажу. То есть я покажу визуально что-то по тебе. Визуально. Я думаю, это человек, который утром приходил, садился у дороги. И он не ожидал я так думаю, он не ожидал того, что он воззовет к Иисусу Христу и Бог его исцелит вот, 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 вот он не думал об этих действиях, что он вот, действительно произойдет такое чудо но Бог его исцелил и знаете, вот может быть где-то я непонятно выражаюсь но, но, но стих этот Покажу то великое и недоступное. Великое и недоступное. Для этого слепого прозрение было великое и недоступное на, на тот момент. И он этого не знал. Но он возвал Господу, несмотря на все это, на все эти э, внешние воздействие на него он возвал к Иисусу Христу и говорит, прозреть. Что ты хочешь? Прозреть. И Бог Ему дополнит. Бог Ему дополнит. Дорогие друзья, в нашей жизни происходят разные моменты. Разные моменты, плохие, хорошие. Но я знаю только, только то, что когда мы всем сердцем, всем разумением взываем, взываем, вот, взываем к нему, взываем к нему, то он нам сразу отвечает, показывает то великое и недоступное, чего мы еще не знаем. Еще не знаем, еще не знаем. Маленький пример из моей жизни, такого звания. Я уже уверовал в Иисуса Христа. И, и знаете, Пример такой. Отец ушел в вечность, и в этот момент я был дома, когда он умер, и у меня был выбор, у меня был выбор идти обратно в мир. То есть, как люди, люди свое горе загашают, или как это сказать, утешаются, mm -hmm. ну и способы, да? алкоголь, наркотики и тому подобное. Вот в моей жизни стоял выбор такой либо идти обратно к своим э, так называемым друзьям, либо либо оставаться верным Господу. И тогда вот момент, это была ночь и момент моего внутреннего воззвания, внутреннего обращения к Господу, внутреннего обращения к Господу. Я еще на тот момент не знал, что, как я, я дальше пойду сюда, но я воззвал, воззвал и Бог мне ответил, Бог мне ответил. Бог я возвал внутри, не кричал, ничего, а вот внутренний такой вот внутренний крик души. Бывает меня, бывает такой внутренний крик души. И я возвал, и Бог просто меня огородил от всех этих неприятностей. И слава Иисусу Христу, что Он дает мне силы оставаться верным до сих пор такая такая история, знаете, и я хотел бы, чтобы мы совершили молитву сейчас, совершили молитву сейчас э, за то, чтобы мы еще не знаем впереди, что нас ожидает, мы не знаем, как будет э, дальше э, складываться э, в нашей стране, в нашей Украине, мы не знаем. Насколько долго продлится эти военные действия? Будем ли мы здесь или не будем ли здесь? Ну, мы не знаем. Но я хочу, чтобы в этой молитве мы действительно ну, обратились к Богу. И впоследствии Он говорит, и покажу тебе то великое недоступное, чего ты не знаешь. Пусть Бог вас Давайте встанем. <laughs>